И снова здравствуйте! Сегодня у нас Portage дорестайлинг G4 KD. Год у нас 13-й, то есть это крайний год, когда КДшки выпускались. Дальше уже пошли анашки рестайлинг. Пробег 166 тысяч по одометру. Так, что у нас? Полный привод, автомат. Как вы все можете слышать, чавканье стоит под капотом, поршня. Это прямо не критические задиры, но они там уже есть. Довольно-таки хорошие, стук слышен прилично. Так, ну что, все как обычно, давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать навесное, всю внутрянку, распредвалы в каком состоянии, муфты, ГРМ, вкладыши, маслонасос. И после этого уже составлять список работ, список запчастей, что нам потребуется для ремонта, какие работы нам нужно будет сделать. Посмотрим клапана, головку рассухарим, посмотрим, естественно, клапана, седла. Интересуют раковины на выпускных клапанах, потому что КДшные моторы страдают этим. Довольно-таки глубокие раковины появляются что на седла, что на выпускных клапанах. Поэтому бывает такое, даже клапана меняем, потому как раковины очень глубокие, то есть клапан уже начинал гореть. Смысла нет его притирать, шарошить и так далее. Как-то так. Без разборки, дефектовки мы никогда не составляем список. Просто некоторые ребята есть такие, машину загоняют, не разбирая, уже выкатывают полный перечень всего, что можно в моторе поменять. Естественно, там цена по 300 тысяч. Естественно, это никуда, как говорится, не годится. Меньше слов, больше дела. Приступаем к работе. Разбираем автомобиль, ребят. Так, защелки все целые, шланги тоже целые. По навесному ремень мененный. Ролики, судя по всему, менены. Один вообще стоит пластиковый. Нижний, почему-то, не знаю почему, ну да ладно, к нему вопросов нет, он тоже не шумит, помпа не шумит, обгонная муфта на генераторе работает, ремень гейт стоит, в принципе все, здесь все понятно. Также у нас менялась прокладка клапанной крышки, все в круг измазали герметиком, но это не помогло, она сопливила. Вот это вот зачем так было делать, я не знаю, столько уже его наносить. Здесь в принципе мазать ничего не надо герметиком, только вот этот вот стык между передней крышкой и головкой, и все. Ну да ладно, будем счищать. Так, ГРМ вытянуты, цепь полностью, натяжитель вышел практически до конца, но, слава богу, еще натянута. Ребят, многие, разбирая автомобиль, меняя клапанные крышки, прокладки, разбирают, опа, цепь провисшая, все, ГРМ вытянута. Ребят, надо смотреть не на провисшую цепь. Почему она провисает? Потому что попадает такая фаза, что выпускной распредвал смотрит сюда, впускной сюда, и получается этот прогиб. Надо смотреть на натяжитель, сколько зубов вышло, и держит ли трещотка на натяжителе. Бывает такое, что просто-напросто трещотка не держит, то есть скачет туда-сюда натяжитель, естественно, тогда надо менять, иначе проскок цепи вам гарантирован. А то, что здесь маленько прогиб есть, это ничего страшного нет. Это вот именно фаза распредвалов такая. Так, ну что, сейчас убираем ГРМ, он полностью у нас идет под замену. Обязательно достаем клапана ВВТ, смотрим сеточки, чтобы они были целые. Достаем ГБЦ и смотрим на цилиндре, что там у нас происходит. Работаем дальше, кстати, датчик давления масла, судя по всему, новый стоит, совсем недавно его меняли, только запылился. ГБЦ, ребят, у нас снято. Прокладка стоит оригинальная, родная. Так, 4-й, 3-й, 2-й примерно одинаковый. Первый самый живой. Ребята, тут говорит, постоянно сдирают только эти цилиндры. Посмотрите, пожалуйста, видео ниже, там есть всякие, есть 1-й, 4-й живой, есть наоборот и так далее, поэтому не надо привязываться конкретно к какому-то цилиндру, задирают все, кому как повезет вообще, особенно на моторах, там разнобой, прям 50 на 50, у кого 1-й, у кого 4-й, у кого все 4 вообще, то есть по-разному все это дело происходит. В данном случае со 2 по 4 одинаково, 1-й самый живой у нас. Росточка выйдет, естественно же, ну и по звуку было понятно, что это все дело выходит. Сейчас что мы делаем? Достаем блок, осталось у нас 3 болта, разбираем, смотрим на коленвал, смотрим на вкладыши и на масляный насос. Распредвалы живые, целые, там потертости, как обычно, есть небольшие, ну это вообще мизерно, я бы сказал. Ничего страшного нет. Продолжаем разбор. Ребят, мотор мы полностью разобрали, он у нас лежит на столе, продефектовали. Так, по цилиндрам. 1-й, 2-й, 3-й, 4-й. Примерно с 2 по 4 одинаковое состояние со стороны выпуска. Росточка выйдет, слава богу. Сейчас мойку положим, помоем лекальной линейкой, потом посмотрим плоскости во всех направлениях. Так, на прогибы надо, не надо фрезеровку делать. Еще раз говорю, мы делаем ее только по необходимости. Если блок ровный, раковин нет, естественно, мы делать ее не будем. Так, сейчас датчик давления еще вывернем масло. По
коленвалу зеркало идеально, но это понятно было, видно, оно в размере. Вкладыши кое-какие у нас под замену пойдут. Особенно это касается коренных. Какие-то в идеальном состоянии, в данном случае даже группу видно. Это у нас вторая шейка, естественно, будем пятая шейка у нас маленько пострадала, будем менять. Шатун, вкладышем, ребят, вопросов нету. Тут даже группу видно, вот она, группа А стоит, ничего не потерто, не затерто. Это у нас второй цилиндр. Ну, кольца, конечно, подустали уже маленько, мягко говоря. Здесь, видно, масло подкидывало. Так, это у нас третий. То же самое, кольца подуставшие. Ну, по вкладышам, вопросов шатуном вообще ни по какому цилиндру не имеется. Четвертый, тоже подустали кольца, тоже видно, что масло подкидывало. Плохо так. Так, это у нас первый. Тоже масло подкидывало. Сейчас рассухарим головку, посмотрим на раковины, на выпуске, на клапанах, на седлах. Впускные клапана очень редко страдают, прям крайне редко, поэтому нас больше, конечно, интересует выпуск. Ну и, в принципе, все, сетки ВВТ целые в голове, поэтому заменять их не надо. Что еще? Да, в принципе, все, насос тоже без замечаний. Ну, масло менялось вовремя, масло было нормальное. Сейчас составляем список работ, список запчастей и отправляем клиенту на согласование. И снова здравствуйте, пришло время собирать у нас оранжевый Sportage, все готово, лок у нас расточен, отмыт, фреза сделана в данном случае, свеженький хон, все красиво, также все чисто. Поршня сейчас будем старые перепрессовывать, убираем поршни, отмываем шатуны, новую поршневую устанавливаем, здесь она садится на горячую. Главное не перегревать шейку шатуна, чтобы потом палец в дальнейшем не выпал при какой-нибудь, залили плохого бензина, началась детонация в моторе, палец может выпасть. Выпадет палец, ну, опять-таки капиталка. По поршням у нас 4-5 соток зазор, в кольцах сейчас будем проверять, в замках колец 2,5-3 десятки, обязательно должен присутствовать зазор. Если его нет, то торцы надфилем алмазным подтачиваем. Коленвал спиртовыми очистителями промываем, продуваем, чтобы не было ни пылинки, ни соринки. И после этого устанавливаем. Сейчас будем заниматься подбором вкладышей, какие под замену у нас тут идут. Маленько пошоркало, поэтому убираем. Естественно, в корне всегда подбираем 3-3,5 сотки. Зазор в коренных шейках. Шатуны всегда берем самые полные вкладыши. Там получается в районе 4,5-5 соток. Это максимум, что можно сделать. Вот такие вот дела. Естественно, все уже отмыто, все готово лежит к сборке. В принципе, всю информацию основную я вам сказал, по зазорам сказал, что у нас какая будет стоять. Понадобится нам задний коренной сальник новый и, в принципе, все. Давайте будем приступать к работе. Блок у нас, ребят, полностью собран и готов к установке. Задний коренной новый стоит. По кольцам в торцах ничего подравнивать не пришлось. Зазоры в идеале. Поршня маленько отличается, поэтому каждый стоит в своем цилиндре. То есть наполнение у них разное. Так, все проворачивается по вкладышам, подобрали идеально, по зазорам все проворачивается замечательно, нигде ничего не зажимает, хорошо. Также прокачали систему смазки, то есть в маслоприемник залили масло, 10-15 оборотов пошло, это же масло на фильтр, еще затягиваем фильтр, еще оборотов 10, и лампочка практически погаснет сразу же при запуске, то есть давление будет в машине сразу. Так. Какие еще нюансы? Да нюансов больше нет, в принципе. По поводу форсунок, еще раз говорю, это желание клиента поставить их не проблема, хоть заводские, хоть не заводские, и все это делается легко и просто. Все зависит от желания. Так, сейчас снимаем с гуся, ставим пластину для автомата и монтируем все это дело на автомобиль. Под капотку промыли, продули. Головку вам покажем маленько позже. Там она тоже полностью капиталилась у нас. Работаем дальше. Ребят, блок у нас установлен, как я говорил, здесь маленько продули, промыли, было довольно-таки грязно-пыльно. Поставили помпу, датчик колена, промежуток привернули, первый, четвертый вывели вверх, поверхность обезжирили, все подготовлено. Перед тем, как протягивать блок коробка, обязательно проверяем бублик, чтобы проворачивался. Не дай бог, что-то туда попадет, между бубликом и пластиной сломаете насос, либо повредите втулку на насосе в коробке, побежит, загудит и так далее, поэтому надо обязательно проверять. Перед тем, как протягивать, наживулили, проворачивается, затягиваем. Затянули, еще раз проворачиваем. Все хорошо. Так, здесь у нас предельно все понятно. Гофра стоит у нас уже не оригинальная. Видно, да, по ней все это дело. Так, по головке. Головка у нас полностью капиталилась. Клапана все в станке проходили, раковины убирали, нагары убирали, седла шарошили, после этого фаски снимали и только тогда притирали. Ребят,
Многие даже не знают, что такое фаски снимать и шарошить, просто-напросто притирают и все. И как будет, так будет. По идее, надо, конечно же, приводить в порядок фаски и седла. После этого только притирать, тогда будет нормальная головка ходить. Так, далее выставили зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Сальники, естественно, новые, это без вопросов. Головка сама по себе имеет ровную геометрию, поэтому фрезу не надо делать, все с ней хорошо. Клиент попросил поставить новые свечи, естественно же, поставили оригинальные. Все это дело стоит корейское, болты мобиловской смазкой промазали, чтобы нормально протягивать. Обезжириваем обычным растворителем. Прокладка у нас новая, оригинальная. Герметик, говорю, клей. Слабые места герметиком промазываем. И все, в принципе, будем протягивать. Пока протягиваем ГБЦ, собираем правую сторону. То есть корпус термостата, стартер и так далее. Работаем. ГБЦ, ребят, протянуто, распредвалы установили, по зазорам, по клапанам пробежались, еще раз проверили на верочку, как говорится, 0,3 выпуск, 0,2 впуск, правую сторону по максимуму собрали все это дело, естественно, новые колечки установили, здесь стартер, ну, щуп, что смогли, установили. Так, далее, комплект ГРМ у нас в данном случае полностью новый стоит, все стоит по меткам, все замечательно, все хорошо. Башмаки, натяжитель, цепь, естественно, имеет клеймо. Если клейма нет и цепь глянцевого цвета, то есть это значит то, что она не оригинал, либо Китай. Ставить такие цепи я не рекомендую. Вытягивается моментально и все это дело проскакивает. Проворот цепи — это загибание клапанов. Естественно, да, ремонт очень дорогой. Сеточки клапанов УВТ целые, промыли, продули, поставили на место. Сейчас устанавливаем переднюю крышку, сальник заменили, все это обезжирили. Устанавливаем крышку, клапанную крышку и навесную. В принципе, не так уж и много осталось. Основной столб мотора мы собрали, осталась мелочь. Давайте будем дособировать и показывать вам уже запуск автомобиля. Автомобиль, ребята, мы полностью собрали, масло залили, антифриз, больше уровня, прокачает, дроссель помыли. Ну, среднее состояние у него было по навесному, действительно была ревизия, вопросов ничему не имеется, поэтому осталось на прежних местах, на своих. Все защелочки, все встало на свои места, нигде ничего не сломалось, все замечательно. Так. Масло 7 литров, большой поддон у нас. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов. 200-500 километров проедут, надо будет масло заменить с масляным фильтром, потом раз в 7000 менять. Ну, опять-таки, у кого много прогревов, того раньше. Не гуще 5.30, 5.20, 5.30 лето, нулевка зима. Следить за чистотой радиаторов, хотя бы раз в год заглядывать, не мыть, а заглядывать. И там уже по состоянию определяться, мыть надо, не надо и так далее. Ремонт вышел там в районе 115 тысяч за все про все, за все работы, материалы, росточки, шлифовки, свечи и так далее. Полностью под ключ. Ребят, цена зависит, конечно, от состояния мотора. В данном случае вот такая цена. Скоро на канале появится видео, у которого Sportage, тоже цена, там что-то в районе 160 или 180 или тысяч. Ну там просто за машиной, мне кажется, очень плохо следили. Масло не меняли, распредвалы съело, муфты, клапана ВВТ порвало. Гильзовка мотора, насос, там полностью вообще все, что было в моторе, все поменяли, потому что все изъело грязью. Вот поэтому мы и говорим, следите за машиной. Начал брякать, записывайтесь на ремонт, там, не знаю, либо делайте где-то, потому как вот эта вот стружка в дальнейшем убивает вообще все. Начинает жрать. Если вы записались на ремонт, ждете, то смените маслице, обязательно поставьте новый масляный фильтр и там, раз в месяц-то хотя бы фильтр меняйте масляный, потому что он собирает эту стружку маломальски. Здесь стоит не стопроцентная фильтрация, ребят, клапан стоит при определенных там нагрузках, он открывается и минуя фильтра все это дело масло гуляет, поэтому здесь не стопроцентная очистка, и фильтр вам не гарантирует полную очистку от всего стружки и так далее, масла, причем некоторые люди ставят очень плохого качества фильтра. Посмотрите, очень много каналов, кто их разрезает, смотрит. Качество бумаги у хорошего аналога либо оригинала значительно отличается от дешевых фильтров. Там просто бумажный элемент, который так дунь, он порвется, а не армированный, ничего. То есть, конечно же, это играет очень большую роль. Имейте это в виду, ставьте хорошие фильтра, что воздушные, что масляные. Так, и бензин, на наш взгляд, 95-й лучше, конечно же, в свою машину я заливаю 100-й, у меня маленько другие автомобили, турбовые, там такие, я вообще не понимаю людей, которые в турбомоторы заливают 5-й, 2-й бензин, это смерть же ему, особенно в жару, детонацию словить, там ничего вас не спасет, ни форсунки, ни какие-то сверления там и так далее, развалится мотор на раз-два.
И здравствуй, капиталка. Так, ну что, запускаем машину и слушаем, как она у нас заработает. Первый запуск. Тут все у нас подсоединено. Тут одето, тут надето. Пробуем. Оп. Оп, оп, оп. Так. Парковка, климат выключаем. Еще раз. Пробуем. Оп, давление пошло. Работает тихо, без посторонних шумов. Это, конечно же, радует. Сейчас будем греть 90 градусов, прогревать, поднимать, смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. После этого ставить защиту, и машину можно выдавать. Вот у нас 13-й пробег, 166 тысяч по одометру, полный привод, автомат. Цену я сказал. Ну, в принципе, всю информацию я сказал, которая требуется. Давайте послушаем, да закончим с данным агрегатом. Он у нас готов. Работает ровненько, работает тихо, не шелохнется. На этом можно и закончить. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свой автомобиль вовремя, качественными фильтрами, маслами, хороший бензин, радиаторы чистые, и все будет нормально. До свидания.